Я хотел бы просто прочитать местописание Исайя, 44 глава. Меня очень сильно коснулось это место на молитвенном. На молитвенном. И я верю, что мы будем переходить на новый уровень вообще нашего служения, понимания, откровения, переживаний и так далее и тому подобное. Сегодня я снова вспомнил Чарльза Сперджена, который сказал такие вещи. Очень, знаете, кардинальные вещи. Он сказал: если ваша вера в Бога не сверхъестественная, значит у вас ложная вера. Если ваша вера в Бога не сверхъестественная, значит у вас ложная вера. И это вызов для меня, друзья. Вызов, потому что мы имеем все необходимое для того, чтобы жить сверхъестественной жизнью. Мы имеем все необходимое для того, чтобы являть сверхъестественную жизнь. И я говорил и повторяю, и буду повторять, пока это не станет стимулом и стержнем нашей жизни. Чтобы мы понимали, что Дух Святой дан нам, внутри нас, для того, чтобы изменить нас. Дух Святой, который на нас, Он дан для того, чтобы мы смогли изменить этот мир. Дух Святой в нас для того, чтобы изменить нас. Дух Святой на нас, чтобы мы могли изменить атмосферу в этом мире вокруг нас. И это наше звание, это наше призвание. И как мы меняем атмосферу? Друзья, Исайя говорит, и буквально, по-моему, когда это сказал? Или в четверг я сказал, или в прошлое воскресенье, я не помню, когда я сказал, но, в общем, одно из последних моих изречений. Если в церкви отсутствует сила Божья, тогда мы даем право процветать в нашем городе, в нашем селе служителям дьявола. Если в церкви Иисуса Христа отсутствует сила и проявление силы Божьей, тогда мы даем легальное право существовать колдунам, экстрасенсам и так далее и тому подобное. Вы должны понимать, что в мире духовном нет вакуума. И сегодня мир нуждается в сверхъестественных чудесах и знамениях. И дьявол сверхъестественная личность, но очень ограниченная личность. Бог сверхъестественная личность и неограниченная личность. И мы должны просто раствориться в Боге, чтобы являть Его Царство. И смотрите, что говорит Дух Божий о Господе и Боге. 24 стих. «Так говорит Господь, искупивший тебя и образовавший тебя от утробы матерней. Я Господь, который сотворил все. Один распростер небеса и своей силою разостлал землю, который делает ничтожными знамения лжепророков и обнаруживает безумие волшебников. Мудрецов прогоняет назад, и знание их делает глупостью, который утверждает слово раба своего и приводит в исполнение изречения своих посланников». Друзья, и вот что я заметил. Как Бог делает ничтожным знамения колдунов, лжепророков и так далее и тому подобное. Как мы можем сделать безмолвными врага и мстителя в нашем городе? Как мы можем лишить силы колдунов, экстрасенсов и тому подобное? Знаете как? Очень просто. Нужно начинать провозглашать слова Бога. Нужно провозглашать, изрекать истины Бога, провозглашать Царство Божье, высвобождать исцеление и силу Бога. И Бог подписался, Он сказал: я буду подтверждать изречение моих посланников. Я буду делать то, который утверждает слово раба своего и приводит в исполнение изречения своих посланников. Аллилуйя. То есть, когда мы говорим истину, когда мы высвобождаем истину, когда мы провозглашаем исцеление, когда мы провозглашаем силу Божью, когда мы провозглашаем Царство Божье, Бог подписал, сказал: я буду исполнять все, я подписываюсь под каждым вашим словом, и я исполню то, что вы высвобождаете, то, что вы провозглашаете. Вы слышите?
тем самым мы будем лишать и делать ничтожным знамение лжепророков. И нам нужна смелость просто делать это, друзья. Потому что Иисус Христос, Он не просто учил. Библия говорит, Он делал и учил. И мы практиковали, мы будем практиковать это. Друзья, не проводите, старайтесь не проводить ни одного дня без молитвы за исцеление. За кого бы то ни было. Вы понимаете? Просто провозглашая. И я говорил, это очень просто. Когда вы видите человека, и он страдает, и он мучится, или вы слышите, что он нуждается в исцелении, просто подойдите к нему и скажите, можно я помолюсь за вас? И все, что нужно, когда вы получаете разрешение, потому что в основе люди хотят, чтобы за них молились. Вы же слышите проблему, в которой нуждается, и вы тот человек, который способен восполнить эту проблему. И вы предлагаете, можно я помолюсь за вас? И когда человек дает вам разрешение, все, что вам нужно, возложить руку на этого человека и сказать, во имя Господа Иисуса Христа, будь исцелен. Все. Как много библейских знаний, принципов, образования вам нужно для того, чтобы сделать это? Ничего. Все, что нужно делать, делать. И Бог сказал, если вы будете высвобождать это, я подписываюсь за это, и я буду подтверждать все то, что вы будете говорить. Знаете, что нам нужно делать? Поверить, что Бог стоит за этим словом, и делать это. Все. Поверить, что Бог стоит за этим словом, и делать это. Все. И каждое воскресенье я буду спрашивать, кто молился на этой неделе за больных? Потому что Иисус Христос, когда Он посылал своих учеников и сказал, идите, проповедуйте, исцеляйте больных, когда они возвращались, знаете, что Он спрашивал? Ну, теперь расскажите, кого вы исцелили, сколько бесов вы изгнали, сколько мертвых вы воскресили. Иисус сделал так. Почему бы нам не делать так? Поэтому, друзья, в воскресенье мы будем слушать, сколько людей, за скольких людей мы помолились на этой неделе. Кто-то уже молился на этой неделе за людей, которые не в церкви, а на улице, дома, на работе или еще. Поднимите руку. Аллилуйя! Слава Богу! Аллилуйя! Друзья, мы должны практиковать это. Разрушать. Давайте сделаем бессильными этих мудрецов и их знамения лжепророков бездейственными. Давайте сделаем. Давайте опустошим, сделаем безработными всех служителей дьявола. Один человек со мной согласен. Кто-то согласен со мной сделать безработными их? Аминь. Когда вы читаете Деяния, 8 главу, Филипп делал безработным целого мафиозного Симона Волхва, который держал весь город, контролируя, выдавая себя за кого-то великого, и все думали, что это сила Бога. До тех пор, пока не пришел Филипп, диакон, даже не апостол. Диакон пришел и проповедовал Христа, бесов изгонял, больных исцелял. И так, что сам Симон, когда попал на это служение, был в шоке и покаялся. Аллилуйя. И это наша участь, друзья. Хорошо? Прочитайте еще это местописание дома, возьмите его, поверьте, помолитесь, растворите это верой своей. И давайте будем делать это. Хорошо?